Можно? Добрый день, дамы и господа, коллеги. Спасибо, что пришли. Кто пришел по долгу, кто пришел ради интереса. Но для всех вас, думаю, слова, которые тут прозвучат, вот и Евгений пришел. Евгений Солодко. Эту фигуру вы знаете, в том числе. Коллеги, дело в том, что в настоящий момент мы переживаем довольно, довольно сложные времена, связанные с тем, что каждый должен себя спасать сам. Адвокатура всегда была на, скажем так, на переднем плане фронта. Фронта мы именно так называем. Фронт – это борьба за права человека. И, соответственно, кто на переднем крае, тот, собственно говоря, и получает больше всего. Мы сегодня собрались для того, чтобы рассказать про те случаи, которые происходят уже системно, про то, как относятся к нам, представители органов власти, в том числе правоохранительные органы, про то, как они относятся к нам, когда пытаются прийти к нам потом на работу, либо приходят к нам с просьбой защитить их от той же самой системы, которая их потом выплюнет, и лично для меня цель этой пресс-конференции. Еще и еще и еще раз говорить о том, что мы не будем сидеть сложа руки, что один за всех и все за одного, мы покажем конкретные дела, конкретные результаты, вам раздадут э, документы, которые будут, которые покажут о том, как мы действуем. И по итогу этой пресс-конференции я бы просил своих коллег поддержать, чтобы мы написали несколько обращений, в том числе и в международные организации, для того, чтобы ситуация, связанная с правами адвоката, попала в международный мониторинг и на очередной встрече, когда наши власти имущие будут говорить, что как у нас все хорошо, у нас принят новый УПК, мы долгое время не знали в какой редакции, то есть какая-то ситуация непонятная, принимают, а общественность не знает что. Были показаны конкретные случаи о том, что, извините, на ваших словах так, то есть все хорошо, а на фактически все не очень хорошо. И тому есть вот, например, обращение непосредственно людей, которые с этим связаны. Я передам слово коллегам. Они расскажут конкретные ситуации, конкретную ситуацию, как мы выходим с, с, с такой проблемой. Я расскажу тоже, потому что все мы в настоящий момент прошли через то, что либо мы, либо наши сотрудники явились, явились субъектами неправомерных действий правоохранительных органов. Поэтому слушайте. И после всего как, того, как ребята расскажут, я тоже возьму слово и расскажу, повторяю, конкретный случай. И вам будут разданы материалы вместе с видео, которое весьма ярко иллюстрирует, как обращаются с адвокатами. Валентин, вам слово. Ну, Хотів би розказати про конкретні приклади. По-перше, адвокат Степюк, голова Комітету захисту професійних прав адвокатів. Скажем так, Починав свою трудову діяльність з міліції і думав, що тільки там я не можу реалізувати всі свої права в повній мірі, оскільки система не дає не дає працювати професійно На результат досягнення саме діяльності правових органів, правоохоронних. Тому по наївності своїй пішов в адвокатуру, думаю, вільна професія. Можна досягати, якби прийти в суд, послатись на закон, і тебе почують. Не, тут, не, не той випадок. Мало того, що нас ігнорують в судах наші, наші доводи. Коли ти кажеш, ось, будь ласка, а мені кажуть, ну не вірю, не вірю. Станіславський відпочиває. Так доходить до того, що вибачте, адвокатів фізично намагаються якось заходи фізичного впливу на адвоката чинити, у зв'язку з їхньою правовою позицією. Так, наприклад, у нас була порушена кримінальна справа щодо адвоката Карпенко в місті, Черка, в місті Черкаса. Ситуація така: адвокат прийшов і поцікавився у конвою, який намагався вивезти його клієнта в невідомому напрямку. Шановні панство, у вас закінчився час тримання під вартою, вже як три години. Чому ви його не відпустили і куди ви його везете? За що адвоката е, затримали. Е, його побили на очах клієнта прямо в спецмашині. Його привезли в відділ УБОЗа Черкас. І там ще його продовжували катувати. Після цього викинули за, за межі міліції. І в цей же день працівники міліції пішли і написали заяву про те, що на них напав адвокат. І що ви думаєте? Через декілька днів порушили кримінальну справу за напад на працівників міліції. Ми, ну, Рада адвокатів, Комітет захисту професійних прав адвокатів, звичайно, не залишив це без уваги. Е надали е свою допомогу як могли. Своєю участю е прийняли в. Розгляді справи щодо скасування постанови про порушення кримінальної справи. Так, Черкаський суд нас підтримав, апеляція нас підтримала. Мало того, винесена була окрема ухвала суду, в якій визнавали, що так, клієнт тоді перетримувався. Було навіть відео доставлено в суд, все-таки з камер спостереження, там, де видно, що якраз працівники міліції нападали на адвоката. Ну, і що ви думаєте? Так, да, кримінальну справу по Черкасам закрили. Через місяць по цьому ж факту порушила кримінальну справу прокуратура Кіровограда. Питання. Ми після цього у нас такі от злі жарти ходили. Ну що ж, у нас залишилося ще 24 прокуратури. І, і ще 5 транспортних. Чого транспортна, ну його ж все-таки перевозили в Автозаку і там били. Свіжий випадок. Адвокат Сливченко прибула це 5 квітня, прибула в Святошинське райуправління міліції. Разом з клієнтом. Клієнт був, вдумайтесь, заявником, який заявляла про вимагання щодо неї. В Святошинському раю міліції кабінет 211. Не дивлячись на присутність адвоката, почали вчиняти спочатку тиск на клієнта, а потім для того, щоб все-таки закрити рот адвокату, вже почали виставляти і адвоката за двері під різними приводами. Такий особливо мені сподобався привід, такий, що, шановний адвокат, у вас ваша діяльність всього, ну, свідоцтво про право за адвокатської діяльності, всього два роки. Ви не ваш. Ваш досвід недостатній. Будь ласка, вийдіть. Ну, добрий адвокат знав наші телефони комітету. Ми оперативно зв'язалися з, з членами нашого комітету, які входять до складу громадської ради при МВС при головному управлінні МВС України в місті Києві. Відповідно, там був прямий дзвінок начальнику райуправління Все, за 10 хвилин. Ситуацію призупинили, і працівників міліції, і адвоката запросили до кабінету заступника начальника районного управління міліції. Все, вже ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не виставляє, всі спілкуються культурно. Так, ми підтягнули ще групу оперативного реагування на всяк випадок, тому що ну, все ж таки можна чекати все, все що завгодно. Ну, прикладів маса. Єдине, до чого можу призвести, про те, що ми, ми створюємо органи, ну, можна сказати, самооборони. Інакше це не скажеш. Органи самооборони діють ефективно. Чим більше буде нас, таких, скажімо, людей, об'єднуватись в ці органи, тим будемо ми сильніші. Хочу передати слово Віталію Сердюку, який озвучить. еще какие факты незаконное поводження с адвокатом здравствуйте Виталий Сердюк что хотелось бы сказать прежде всего к сожалению правоохранительные органы нашего государства всегда рассматривали адвоката как пособника или поддельника преступника назначенного им же то есть человека который там по тем или иным причинам попал в поле зрения правоохранительных органов и опять-таки к там, при великому сожалению данное утверждение, данное мнение нашло отображение в новом проекте уголовно-процессуального кодекса, по которому адвокат лишен каких-либо прав. статья, предусматривающая права адвоката в уголовном процессе, была исключена вместо вместо данной статьи в новом проекте УПК, принятом, широко разрекламированном на общегосударственном уровне, предусматривается, что адвокат имеет те же полномочия, которые имеет подозреваемый либо обвиняемый. То есть люди, которые писали данную формулировку, по-видимому, никогда не имели практического, хотя бы маломальски практического опыта ведения уголовных дел или представительства граждан. То есть, опять-таки, к сожалению, об адвокатуре вспоминают только тогда, когда самому есть необходимость воспользоваться ее услугами, как это можно посмотреть на там, последних процессах. Действительно, ситуация, которая сложилась на сегодняшний день с защитой прав адвоката в Украине, критическая. И желание исправить ее на уровне законодательном мы не отслеживаем никакого. Последний пример, последний пример грубого нарушения прав адвоката, о котором я скажу, это нападение с целью, с целью помешать. Оказанию адвокатской помощи адвокату Щеглову. То есть, в частности, адвокат Щеглов, фабула дела такова: адвокат Щеглов по вызову клиента в феврале 2012 года прибыл для оказания правовой помощи на место проведения обыска. То есть на фирме проводился обыск, кто-то позвонил, попытался реализовать свое гарантированное 59-й статьей право на предоставление правовой помощи. Для этого прибыл адвокат Щеглов. Безусловно, не стоит даже говорить о том, что дверь не открывалась, адвоката не пускали. После неоднократных попыток обратиться, попасть все-таки клиенту, реализовать его гарантированное право. К адвокату вышли несколько сотрудников службы безопасности. Украины. Некоторые, там, некоторые из них э, применили физическую, грубую физическую силу, а именно нанесли удары, оттолкнули адвоката, силой забрали портфель адвоката, в котором находилось соответствующее адвокатское досье и материалы, содержащие адвокатскую тайну, опять-таки охраняемую законом. После этого сотрудники, после применения физического насилия к адвокату, сотрудники с данным портфелем скрылись в обыскиваемом помещении. То есть свидетелей данного происшествия было множество, включая сотрудников милиции, обыскиваемого сотрудника фирмы, куда прибыл. То есть доказательственной базы в данном случае для привлечения виновных к уголовной ответственности по статье 397 как-то осуществление преград законной деятельности представителя то есть данных доказательств достаточно много вот было видеофиксация запись то есть доказательственная база присутствует мы в данном случае осуществляем представительство и уже защиту данного адвоката как потерпевшего от заведомо неправдивых преступных действий службы безопасности Украины. В то же время органы государственной власти, которые обязаны следить за законностью, это прокуратура. Прокуратура района, прокуратура города Киева, генеральная прокуратура, соответствующее управление э Внутренней безопасности службы, без, службы безопасности Украины, которые должны опять-таки следить за правомерностью действий своих сотрудников, самоустранились от этого процесса. Неоднократные неоднократные обращения коих было уже сделано достаточно много от имени адвокатов, от имени э, представителей адвокатов от имени ассоциации ассоциации, укра... ассоциации юристов э, Украины приводят только к одному. Э, плодится в большом количестве бумага бумага э, приблизительно одного содержания о том, что либо э, наши заявления пересылаются с места на место и доходит до идиотизма, когда адвокат жалуется на незаконные действия сотрудников Службы безопасности Украины в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура вместо проведения или прокуратура города Киева, вместо проведения надлежащей проверки и возбуждения уголовного дела при наличии поводов и оснований, которые здесь налицо, она же пересылает данную жалобу в Службу безопасности. То есть для проведения проверки, то есть э, проверку фактически проводят лица, которые и проводит орган должностные лица, которого совершили грубое нарушение законодательства. Ответ понятен, что никакого нарушения законодательства нет и не было при вопиющих фактах и при полноте доказательственной базы. Обращение обращение на э, прокуратуру Непосредственно обращение на прокуратуру С требованием возбудить уголовное дело Опять-таки приходят без, без результата Наиболее интересным из этого вороха Вороха макулатуры Сформированной государственными органами По нашим обращениям Есть ответ зампрокурора Голосеевского района Советника юстиции Присяжнюка В данном случае Присяжнюк После того, как райуправление по управления по обращению адвоката сформировало материал и направила в прокуратуру для принятия решения, поскольку именно прокуратура в подследственности прокуратуры находится возбуждение и ведение уголовных дел по сотрудникам правоохранительных органов. В данном случае господин Присяжнюк возмущен такими незаконными, по его мнению, действиями милиции. Его возмущение выливается в ответ начальнику Голосеевского управления, по которому он, не рассмотрев надлежащим образом материалы, не проверившие проверку, указывает, что, обращаю ваше внимание, что в материалах проверки заявления Щеглова отсутствуют какие-либо данные о совершении противоправных действий работниками правоохранительных органов, полнота доказательной базы, заявление щеглова, пояснения очевидцев, видеозапись с непосредственно данного места происшествия, где четко видно, что на адвоката нападают. Что же пишет, как бы, то есть, что же пишет данный прокурор, что в материалах проверки отсутствуют какие-либо данные о совершении противоправных действий работников правоохранительных органов, а также э, Самое указывает самый интересный момент указывает угрозу непосредственно в адрес начальника Голосеевского управления о том, что в случае повторного безосновательного направления данных материалов в прокуратуру будут применены меры дисциплинарного взыскания к управлению. То есть человек